Всем привет, дорогие друзья, с вами Андрей, и я нашел, я нашел выступление Димаша с композицией «Опять метель». Данное видео находится на канале Drop It Channel, и тут Димаш поет один. Все, давайте смотреть быстрее. Да, те, кто не подписан, подписывайтесь на данный канал, он офигенен. За тобой, не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановлены кого-то ждет. Другое исполнение. Опять метель, и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день. Ты меня не ведая, прости, на пороге долго не томись, ведь теперь у нашей повторившейся любви станет сроком давности вся жизнь. Опять метель, и мается былой в темноте. Это видео было. Метель, две вечности сошлись в один короткий день. Вау. Не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет. Остановлены кого-то ждет. Достаточно интересная заставка. Опять спасибо большое канал Drop It Channel. Возможно, еще где-то есть, но здесь
если меня ответят, да, именно с данного канала, что, возможно, есть видео, да, может другое, но я заметил, что на данном канале работают со звуком и работают с изображением. То есть, если плохое качество, то именно звука, то они работают со звуком и делают его невероятно крутым. Мое почтение. Так что, кто не подписан на данный канал, подписывайтесь. Это не реклама, это именно рекомендация. Да, я все-таки нашел данное выступление. И все-таки, когда Димаш поет один, без Кристины Орбакайте, все-таки как-то звучит более полноценно. Не находите? То есть, более полноценно, более едино именно звучит вокал Димаша в данном исполнении. Когда была Кристина, понимаете, да, у нее хороший вокал, но чтобы петь с Димашем, нужен свой уникальный вокал, но он должен быть... Он может быть в роковом жанре, он может быть в любом жанре, но он должен отточен быть до идеала, практически до совершенства в своей какой-то сфере звучания. Да, допустим, если там, вот как было Виктор Ма, да, он рок исполнял, да, и рэп. Но он это делал искусно, и с Димашем получилось, то есть Димаш владеет в совершенстве своим вокалом, хотя Димаш, наверное, думает, что он еще не владеет в совершенстве, что мы сейчас видим, в том плане, что он его совершенствует каждый раз, и он не остановится в ближайшие, наверное, лет 30. Всю жизнь будет совершенствовать вокал, и его в итоге никто не догонит. В данном случае, как или Вутонг, да, то есть он в своей сфере звучания, он дошел до совершенства, и в итоге они слились с Димашем в едином потоке голосов. Кристина Орбакайте, к сожалению, не получился как такового дуэта, и просто она хорошо поет, но она не довела свой вокал до совершенства именно в своей сфере, в своем направлении. И, к сожалению, из-за этого дуэта так такового не получилось. Здесь мы видим Димаша одного, который спел шикарно. И кстати, насчет самого выступления, вы просто посмотрите на лица бэк-вокалистов, на другие лица. Сейчас, если я найду. Так. Не, я, наверное, не найду. То есть на Димаша прям смотрели с таким... Вот, допустим, даже бэк-вокалисты, да? Там девушка непосредственно смотрит на него, потом, блин. Там другие тоже смотрели, типа, как так можно петь вообще? Вот. Также само исполнение данной композиции, оно было иным. Мы слушали с Кристиной Орбакайте, да, и данное, вообще, даже не знаю, какой это год, если честно, но звучание иное, то есть инструментал другое, исполнение, аранжировка другая, непосредственно вокал Димаша в данном случае, он был иным. Он так или иначе каждый год совершенствуется, и мы слышим абсолютно разные звуки. Я не знаю, что сказать. Я могу сказать только одно, что в данном случае Димаш спел великолепно данную композицию, и здесь ему нужен, если и нужен партнер по вокалу, да, в дуэт, то это должен быть вокалист или вокалистка высокого ранга. В плане вокала, не в плане репутации. В плане вокала это должна быть какая-то просто, я не знаю.
владеть вокалом, даже если там хоть 2, хоть 3 октавы, но это должно быть в совершенстве. Тогда дуэт получится. Вот так. Ну, как, допустим, Беловежская пуща. Дуэт-то получился великолепный. Так и здесь. Должен получиться шикарный дуэт, если будет еще кто-то такого же высокого ранга в плане вокала. Тут есть такой кадр интересный, что на Димаша смотрят и кто непосредственно, то есть музыканты из оркестра тоже посматривают, потому что такого исполнения и такого вокала не слышал никто и никогда. Но теперь мы будем чаще видеть Димаша на различных концертных площадках мира. И он будет радовать нас все более и более шикарными клипами, шикарными исполнениями композиций, и тех композиций, которых мы даже и не подумали бы, что он будет исполнять, и, скорее всего, под него будут писать великолепные композиции, чтобы они раскрывали полный диапазон Димаша. Также я хотел бы, чтобы вот этот момент, если я не ошибаюсь. Еще раз, вот этот момент, то есть это передает всю душевность выступления, то есть он это не наигранно, ничего, он так чувствует. Еще раз. Понимаете, вот в этом весь Димаш. Ну, естественно, я не могу не отметить великолепный вокал. И когда Димаш делает вот такое, заметьте, он всегда делает вот такое движение. Или как-то вот так. То есть сейчас будет очень нежно, проникновенно и великолепное бельканто. Просто я стал уже это замечать. В плане... Опять же, я даже не знаю, где он выступает. Но я вижу, что оркестры... то есть большая... Это где-то какой-то курортный город, по ощущениям. То есть оркестр, очень много инструментов, как барабаны, так и там... Нет, по-другому как называется, ладно. Перкуссия всякая, то есть барабаны, есть даже уголочек. Да, он тоже нужен. Без него композиция не та. Очень много различных инструментов, и создается такая сказочная атмосфера. И хотел бы еще раз сказать спасибо вам большое. На самом деле, если бы, опять же, не Димаш, нас бы и не было. Мы бы не могли бы с вами делиться теми эмоциями, которые я ощущаю, да, и вам это хочу передать, то, что я ощущаю. Когда будем на концерте, естественно, я буду говорить вместе именно вам, какие вы испытали эмоции, какие я испытал эмоции. Это общение, и если бы не Димаш, этого общения и не было бы. Всем большое огромное спасибо. Все ссылочки на Димаша будут в описании. Все ссылки на Дамира будут в описании с реквизитами. И всем спасибо, всем пока.